с ней взял возможную дань. А был ли счастлив? Перестань. Не расстравляй мне язвы тайной. О, сон чудесный, о, пламя чистой любви, там, там, где тень, где шум древесный, где сладкозвонные струи, там, на груди ее прелестной, покою томную главу я счастлив был. Что там белеет? Говори. Корабль испанский, трехмачтовый, пристать в Голландию готовый, на нем мерзавцев сотни три. Две обезьяны! Бочки злата, груз богатый, шоколада, да модная болезнь. Она недавно вам подарена. Все утопить! Сейчас! Дон Гуана мудрено признать. Таких, как он, такая бездна. Шутишь? Да кто же меня узнает? Первый сторож. Гитана. Или пьяный музыкант, или свой же брат. Нахальный кавалер со шпагой под мышкой в плаще. Что за беда, хоть и узнает. Он Дон Гуану в заперти держал. Никто из нас не видывал. Я с ней бы хотел поговорить. О, Донна Анна никогда с мужчиной не говорит. А с вами, мой отец? Со мной иное дело. Я монах. Да вот она. Отец мой, отоприте. Сейчас, сеньора, я вас ожидал. Никогда еще с таким-то совершенством не играла. Как роль свою ты верно поняла? Как развиваешь. С какой силой. С каким искусством. Да, мне удавалось сегодня каждое движение, слово. Я вольно предавалась вдохновению. Слова лились, как будто их рождала не память рабская, но на сердце. Правда. Вот и теперь глаза твои блестят, и щеки разгорелись. Не проходит в тебе восторг. Лаура, не дай ему остыть бесплодно. Спой, Лаура, спой что-нибудь. Подайте мне гитару. Чуя камень, с милой
Ой, счастье на нашей скакели, а с ней милый мы рай подземелье. С милым счастьем на нашей скакели, а с ней милый мы рай подземелье. Недвижим теплый воздух, ночь лимоном и лавром пахнет. Яркая луна блестит на синеве густой и темной, и стража кричат протяжно «Ясно!». А далеко на севере в Париже, быть может, небо тучами покрыто. Холодный дождь идет, и ветер дует. А нам какое дело? Слушай, Карлос. Я требую, чтобы улыбнулся ты. Ну, это лучше. Милый демон. Эй, Лаура! Кто там? Чей-то голос? Отопрись! Ужели? Боже! Здравствуй! Дон Гуан! Дон Гуан? Лаура, милый друг. У тебя, Майлоу. Я? Дон Карлос? Вот нечаянная встреча. Я завтра весь твои услуги. Теперь, сейчас. Адель Гуан! Гуляки праздного. О, Моцарт. Моцарт? Ага. Видел ты. Мне хотелось тебя нежданной шуткой угостить. Я дивлюсь безмолвно и думаю, счастлив, чей хладный мрамор согрет ее дыханием небесным и окроплен любви ее слезами. Какие речи странные. Сеньора? Не. Вы забыли. Что? Что недостойный отшельник я? Мне показалось. Что прежде голос мой не должен здесь так громко раздаваться? Мне показалось. Я не поняла. Ах, вижу я! Вы все узнали! Что я узнала? Так! Я не монах! У ваших ног прощения умоляю! О, Боже! Встаньте! Кто же вы? Несчастный! Жертва страсти безнадежной! Что? Будешь? О, Боже! Что? Я говорил! Уйдем!